Что касается статуса волонтеров в зоне АТО, на самом деле это вопрос очень важный. Многие не понимают, не до конца понимают, в каких условиях волонтеры работают в зоне АТО. Я, например, сам вот только вернулся из района Донецкого аэропорта, там, где находится батальон, с которым я сотрудничаю, которому помогаю. Я знаю группу волонтеров, которые... То есть вы же знаете, да, что сейчас идет охота на волонтеров. Это абсолютно серьезно, идет охота на волонтеров для того, чтобы подбить желание ездить в эту зону. Я знаю группу волонтеров, которые с собой в машине возят гранату, потому что им попадать в плен ну, нельзя. Ребята абсолютно конечно, отчаянные, но а, если бы государство все-таки соблаговолило какой-то статус предоставить волонтерам, чтобы волонтер мог а, пользоваться оружием для самозащиты. потому что даже то оружие, которое есть у волонтеров у кого есть разрешение выделить это максимум карабин. То есть, а необходимо автоматическое. Это очень серьезный вопрос, который, я надеюсь, все-таки наше государство затронет в своих решениях. Вкратце, как бы о себе, то есть я на сегодняшний день занимаюсь 37 батальоном. С командиром батальона мы создали при батальоне центр взаимодействия с волонтерским движением, то есть я отвечаю за этот центр. На сегодняшний день уже работаем и с зарубежными фондами, и с украинскими. То есть вышло это все тоже из Днепропетровска. В свое время, когда мы посмотрели, кому и чем еще можно помочь, то есть мы как бы затронули то, что ближе к нам Запорожье. Ну и, собственно говоря, так с тех пор начали взаимоотношения с Запорожским батальоном.